Ивана Купала. Смотрите, какой букетище уже цветов, травы у Ленчика. Да, у меня чуть меньше. У Анны чуть больше от меня, да. Срывайте. Добавили цветочков. Вот какой кустик у меня в руках. Сейчас будем плести. Вот, ближе к морю, на плетение венков. Она, ой, накупала. Повернитесь, красота! Это процесс! Let it, bang, bang. Начинается наш костер разжигаться. Ивана Купала. Прям. Оставляю все плохое. Ну что, загадываем желание, думаем о своем и кидаем венки. Ora puoi fare video. Allora, Вы видите наши венки. Каждый венок загадывает свое желание.